коротко о предыстории появления этого мероприятия как события. Дело в том, что наша компания занимается работать очень давно с отелями. Мы проводим мероприятия какие-то, они больше носят образовательный характер. Мы снимаем передачи, которые выходят на телевидение и посвящена как раз отелям. Мы занимались подбором персонала для отелей и однажды возникла идея сделать какое-то мероприятие, которое было бы для наших отелей полезным. Но как правило, все наши отели и наше мероприятие изначально было нацелено на то, чтобы быть полезным для отелей, которые находятся на территории Украины. И, как правило, все наши отели страдают от того, что они подвержены очень сильной сезонности. Это не, вне зависимости от того, это Крымский отель или отель Карпатский, или за исключением отелей, которые находятся в каких-то крупных промышленных городах. Киев, допустим, Харьков, Днепропетровск, все остальные отели подвержены сезонности. То есть, как правило, у них загрузка хорошая, загрузка составляет там, от силы 70-90 дней, высокий сезон. Все остальное время они проставят. И как раз деловой туризм, корпоративы, этот сегмент, это тот то направление, которое отели очень сильно выручает. Как правило, это образовательные мероприятия и это мероприятие, по сути, для отелей очень полезно. Поэтому была такая идея в одном месте собрать участниками отелей и компаний, которым был бы интересен сегмент делового туризма, и иметь на нашем воркшопе посетителей, которые могли бы на этой площадке выбрать для себя оптимальное место проведения своего корпоратива, своего тренинга, своего семинара или какого-то образовательного мероприятия. Вот изначально мы задумывали таким образом. Но в процессе подготовки нашего мероприятия получилось так, что оно получило определенный резонанс и выросло за границы Украины. То есть нам начали обращаться компании, которые занимаются выездным туризмом, причем крупные туроператоры украинские. И на сегодняшний момент у нас есть среди участников как украинские отели, так и туристические компании, так и представительства, туристические офисы стран, которые работают в Украине, допустим, Венгрия туризм, Эстония, туризм. И, но ну, я вижу, что на данный момент мероприятие уже, я думаю, что состоится и будет достаточно успешным. Кроме этого, наше мероприятие по сути очень интересно для компании, которая занимается разнообразными ивентами, в том числе и организация тех мероприятий, о которых я говорю. Мы очень благодарны, что компания Си 141 выступила в качестве спонсора нашего мероприятия. То есть мы видим, что то событие, которое мы придумали, оно вызвало заинтересованность в профессиональных кругах. Люди понимают, что это мероприятие полезно, что это мероприятие полезно как для посетителей, которые придут на воршоп, так и для участников. В рамках подготовки мы наше мероприятие расширили, то есть у нас появились уже такие опции. Мы будем проводить в рамках воркшопа конференцию, которая будет посвящена как раз Майс Если посмотреть на ту тему, ради которой мы сегодня собрались более широко, то мы увидим, что фактически бизнес туризм, да, или как это в мире называется, майс проекты, это глобальная сфера, которая объединяет компании с точки зрения выезда за рубеж и привлечения точно такого же бизнеса к нам в Украину. Что мы увидели для себя? Посетив в мае выставку, которая состоялась во Франкфурте, это международный майс форум мы обнаружили, что есть огромное количество стран, что более 800 участников, что есть Зимбабве, есть Тринидад и Табага, но нет Украины. Соответственно, люди, когда хотят приехать в Украину с точки зрения бизнеса или с точки зрения посещения каких-то ну, мест интересных, и так далее, они не понимают, к кому обращаться. Да? И основные офисы рассредоточены, например, на территории России. К чему это привело? Это привело к тому, что мы для себя поняли, что как человек в украинской компании, выезжая за рубеж, например, для бизнес-встречи, проведения переговоров, должен понимать, что ему нужно сделать ради этого мероприятия, какой набор опций он должен выполнить, какой отель и где он может найти, каким образом это необходимо сделать, что с точки зрения переезда, трансферов и так далее, кто поможет ему с точки зрения, например, перевода или же сопровождения на территории другой страны, визовая поддержка и огромная количество других аспектов. Таким образом, мы говорим о том, что мы готовы образовывать наш рынок и выводить на качество, на новый уровень. Что бизнес-туризм – это не просто купил путевку в турагентство, это нечто более глобальное. Это то, что позволяет за деньги компании реализовать определенные цели. Что сюда входит? Сюда входят различные бизнес-переговоры, которые мы ведем как на территории Украины, так и на территории зарубежья. По территории Украины я подразумеваю, что если нам необходимо выехать в те же самые Карпаты для проведения каких-либо переговоров, это и есть уже элемент бизнес-туризма. И он должен сочетать с точки зрения организации и бюджета все основные аспекты. Если мы говорим, что наша цель – это конференция за рубежом или в Украине, мы понимаем, что основную часть бюджета в районе 70% должна содержать сама конференция, а не развлекательная часть, как мы к этому привыкли. Если мы говорим, что наша задача – смиксовать, скажем так, события с точки зрения выставки, то мы понимаем, где мы ее проводим, как задолго мы ее планируем, что для нее необходимо, какой штат мы вывозим за рубеж и фактически какую цель мы хотим достигнуть, да, и с точки зрения самой реализации и последующего освещения. Вот собственно это и есть основные вопросы, которые мы хотели бы рассмотреть.